Здравствуйте и процветайте, искатели истины в потоке мистики. В этом видео я продолжу знакомить вас со своей авторской колодой, описание которой лежит под каждым видео. Не забывайте подписываться на канал, нажимать колокольчик, чтобы мы могли с вами чаще видеться, и вы не пропускали новые видео, которые выходят каждый день, иногда по несколько в день. Итак, сегодня мы с вами продолжим знакомиться с моей авторской колодой, а именно продолжим рассматривать карту «Костер». И подробным образом рассмотрим карту «Костер» в аспекте социума, дружбы и семьи. Для сферы, что хочется сказать, да? Значит, по этой карте. Для сферы социума, дружбы и семьи карта «Костер» имеет глубокий психологический подтекст. Она говорит о тепле, вокруг которого собираются люди, но также предупреждает о границах и тенях в отношениях. А семья по этой карте – это, конечно, очаг и объединение. В семейных вопросах это классический символ домашнего очага. Карта предвещает период, когда семья нуждается в обогреве. Возможно, пришло время собрать всех за одним столом, обсудить важные дела или просто подарить близким душевное тепло и свое время. Если на эту карту смотрит женщина, это знак того, что именно на ее плечах сейчас держится уют и эмоциональное состояние дома. Ее спокойствие – это залог того, что в семье все будет в порядке. Не бойтесь проявлять заботу, сейчас она вернется к вам старицей. Если по этой карте смотрится роль в социуме, то она, конечно, определяется харизмой и притяжением. В общественной жизни карта «Костер» – это символ яркого лидера, к которому тянутся люди. Вы становитесь тем самым светом, который привлекает внимание. Это отличное время для публичных выступлений, ведения блога или выхода в свет. Ваша энергия притягательна. Но есть и предупреждение. Помните, что на яркий свет слетаются не только друзья, но и ночные бабочки. А иногда и те, кто хочет просто погреться за ваш счет, ничего не отдавая взамен. Здесь термин «ночные бабочки». Это не только женщины с легким, как это сказать, с легким поведением, но и те, кто любит поживиться за чужой счет. Дружба по этой карте – это про верность или про зависть. Здесь карта раскрывается через контраст между женщиной и фигурами на заднем плане. Ваше окружение, те, кого вы называете друзьями, они познаются в беде, но еще чаще в радости. Фигуры с вилами в тени могут символизировать скрытую зависть или людей из прошлого, которые не рады вашему успеху или вашему внутреннему спокойствию. Карта советует держать дистанцию с теми, кто шумит за спиной, и ценить тех, кто готов сидеть с вами у одного огня. Настоящий друг – это тот, кто разделяет с вами этот свет и не пытается его потушить. По карте «Костер» прослеживаются скрытые угрозы, тени в отношениях, вот эти вот самые тени. Тени на заднем плане – это важный нюанс для социума. Сплетни и слухи. Возможно, в вашем окружении есть люди, которые ведут разговоры за спиной, но карта дает четкий прогноз. Пока вы сохраняете внутреннюю чистоту и верность своим принципам, то есть сидите лицом к свету, эти сплетни не могут причинить вам реального вреда.
Они лишь тени, которые боятся подойти к огню вашей правды. В отношениях карта Костер – это призыв согревать собой своих и не бояться чужих. Она предвещает укрепление семейных уз и рост вашего влияния в обществе. Главный урок карты – фокусируйтесь на тех, кто вам дорог, и не оборачивайтесь на шум за спиной. Ваш внутренний свет – это ваша лучшая защита от любого социального негатива. Хотите, чтобы ваш внутренний огонь никогда не гас? Подписывайтесь на канал, будем зажигать свет вместе. Поставьте лайк этому видео, чтобы активировать энергию этой карты и привлечь ресурсы в свою жизнь, а также соблюсти законы энергетического обмена. В комментариях напишите, а что вы видите в этих тенях за спиной героини? Как вы думаете, это ее страхи или это реальные завистливые враги? На этом заканчиваем. До новых встреч!